Прошла. Ага, сейчас уже. Ну что, оплата прошла? Сейчас, наверное. Я надержусь. Ничего ты я не пойму вообще. Ну как так вообще? Такой, любит познакомиться. Да, да, да. Да поговорить, скорее всего. Говорит, скажи, все они идут. Да, Джессика. Хорош, погоди, я могу спокойно жить собаку. Собаку. Да, прошла. Там еще с учетом салфетки оплачено. Ну, не С салфетки, учетом не салфетки, а бандажа. бандажа, да, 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 с да. учетом бандажа. Я не таких А что, уже сделали? Все было, я обещал. Ой, ты моя хорошенькая. Она не такая дикая, как вы Да? Да? говорили. Если бывает такое, что обещают. Ну, честно, смотрю. Она как будто бы все Да, поняла. хороший. Она беременна была сильно, да? 4. Котенка уже 12 лет. Нет, нет. Ого, 4. Ну, уже как, уже Какие 7 месяцев? Мы думаем, Восемь соседка уже. говорит, ну Она 8. обрабатывает хлоридин. А, да, какие еще лекарства? флаксин, действительно отлично, чем обрабатывать, как в обычной аптеке, и деньги, что-то было. А антибиотики ничего не надо. Ну, там не надо, если все нормально, будете обрабатывать, ничего не надо. Если есть любовь, то завтра Да, то завтра принесете Если подкольный просто. А что ей сейчас есть можно? Корм Почему? она кушает. Ну, она вообще любит корм мясной. любит Ну, там печёнку. часов через 5 предложите ей Она обычную вообще кушала еду, хорошо. обычную еду, Корм да, обычный. обычную, ну, то, что вы даете. Ага. То есть диеты никакой не надо. Ну, жирно не давать. Я Ну, понял. копченую. А мы жирное не даем. Все правильно. Это не туго и бандаж. Нет, бывает, если не завяжешь, они вылазят. Нормально. Дайте нас с утра сама высадили ночью. Может, она сама хотела избавиться. Да. Кот